Новости от инсайта, только Аналитики из крупнейшей брокерской компании Morgan Stanley сообщили, что Илон Маск может заняться выпуском электросамолетов Tesla. Но не спешите радоваться, это всего лишь слухи, которые Маск даже не комментировал. А вот что точно не слухи, так это подорожание акций Tesla до $900 за штуку. Подорожание произошло на фоне тех самых новостей про электросамолет, так что возможно это обычная спекуляция, чтобы заработать на акциях компании, а возможно просочившаяся инсайдерская информация. Держим ушки на макушке и ждем официальных комментариев на этот счет. Делитесь своим мнением в комментариях и поставьте лайк. И не забывайте о подписке, чтобы не пропускать следующие новости. До скорого!